название 2017 говорит о том, что действие происходит в 2017 году. So the title of the book is obvious. The events take place in 2017. И до этого момента, который я сейчас буду зачитывать, герой встречает героиню на вокзале случайно. So up to this point, which I'm going to read now, the main character meets a woman in the train station. Они привлекают друг друга. They are attracted to each other. Но для того, чтобы проверить судьбу, правда ли то, что они чувствуют друг другу, они не обмениваются никакими координатами. But in order to test the destiny, they did not give their contact details to each other. Всякий раз назначается только одно свидание. Every time they set up one date only. И если оно не состоится, то эти двое друг друга теряют сразу. Они не могут друг друга найти. And if this date does not take place, these two people are not going to meet up again. И это разное время, разное место. Никогда не одно и то же. Every time these dates take place in different venues at different times. Все дело в том, что люди не верят в то, что любовь возможна. И таким образом испытывают, правда ли то, что с ними происходит. So these two persons do not believe that love exists. А сейчас вот этот кусок отсылает нас к детству главного героя. And this passage which I'm going to read is about children's years, about childhood of the main character. Ну, с вашего разрешения начну. Рифейские горы на рельефном глобусе похожи на старый растянутый шрам. Такой особенный глобус имелся некогда в краеведческом музее и напоминал пустыми выпуклостями картонной массы. Неуклюжую махину, забранную 4 деревянными ребрами, можно было вращать. Если сильно погладить глобусу шершавый бок, он совершал с плаксивым скрипом 3-4 оборота, после чего, перевалившись последний раз через собственную ось, падал в Южной Америке вниз, и там внизу долго не мог успокоиться какой-то раздражительный мелкий предмет. Мама юного Крылова, хотя и была в ту пору 30-летней женщиной на тонких каблуках, работала в музее старушкой. Сидела сбоку от чудес на обыкновенном стуле и не позволяла трогать руками коричневый, словно крашеный половой краской скелет ископаемого мамонта, в котором не хватало костей, и единственный бивень походил на сломанную рыжу с торчащей вперед деревянной щекой. Но ни глобус, и ни мама, и не опухшая кобра в зеленом спирту, и не пыльные макетки на доисторические темы, расположенные в ящиках размером с телевизор, привлекали юного Крылова. Его воображение притягивали кристаллы. Они не только покоились в витринах, в картонных гнездах, устеленных ватками, но и высились в сенях музея, уравновешивая его чугунную узорчатую гулкость своим абсолютным цельным безмолвием. Самый мощный хрусталь, где словно таял, превращаясь в воду рыхлый и радужный каменный снег, был выше пятиклассника Крылова на все свое трещиноватое тупое острие. Не менее удивительны были черные марионы, 2 коренастые друзы, точно рубленные топором из застывшей подземной смолы. В дымчатых кварцах, именуемых волосатиками, виднелись сквозь чайную желтизну, словно бы пучки железных иголок, колкие отходы парикмахерской стрижки. Пока у кристаллов, если глянуть на них под зеркальным углом, были кое-где заштрихованы, как учат штриховать фигуры на уроке рисования. А иные были с полированными заплатами, словно прошли под землей капитальный ремонт. В музее имелись и другие непрозрачные минералы. Особенно посетителей интересовал знаменитый золотой самородок, напоминавший мумию какого-то мелкого животного. Женщина-экскурсовод, от которой Крылову запомнилась черная юбка и грузные ноги, вбитые в тупые туфли, рассказывала школьникам, что горщик, умерев под землей, иногда каменеет и превращается в собственную статую. После Крылов не поленился выяснить, так ли это.
Оказалось, что при определенных условиях органические останки действительно замещаются минеральной серно-колчеданной массой. Между миром минералов и живой природой не существовало непроницаемой границы. Юный Крылов, часто заявлявшийся в музей вопреки запретам матери, чувствовал, что здесь он ближе к знаниям, чем на занятиях в школе. Знание, еще не открывшимся, но тихо обещанным, было наслаждение, каким-то образом оформляемое сложным из объема в объем пространством бывшего собора, чей беленый купол был шершав и неровен, будто скорлупа от древнего яйца. Впоследствии Крылову представлялось, что именно храмовые конфигурации наилучшим образом соответствуют задачам ознакомления, научения, расположения экспозиции, в чем-то глубинном соответствует лекалам человеческой мысли. Во всякой церкви он видел неправильно понятый музей. Конические хрустали, обрубленные под корень и перенесенные на постаменты бурого музейного сукна, в полной мере обладали качеством, которое завораживало юного Крылова с самых первых проблесков его сознания. Качество это было прозрачность. Ранние воспоминания человека имеют происхождение смутное и смешанное. Когда Крылов смотрел по телевизору нечастые сюжеты о древней эмирской столице, где прошли его первые годы, ему казалось, будто он не жил когда-то среди этой гигантской глазурованной керамики и грубой, как окисленная медь азиатской растительности, но видел все это во сне. Сон о раннем детстве был живуч и вздрагивал от одного лишь вида белого и твердого, как мрамор винограда, на фруктовом прилавке под жестким рифлейским снежком. Но тут же западал обратно в подсознание. Эпизоды, доступные памяти взрослого Крылова, отчасти состояли из рассказов родителей, отчасти из реставрации воображения. Выявить крупицы подлинного, безусловно, своего не представлялось возможным. Только один эпизод был будто нашатырем пропитан реальностью. Стоило захотеть его увидеть, и в мозгу немедленно вспыхивал ивовый куст зеленый, как мыло орычной водой, а в руке оказывалась горбатая, должно быть, от бутыли краюха синего стекла, сквозь которую вспышки солнца на арыке походили на электросварки. По лезвию стеклянного куска было размазано липкое, на пальце жужжащим и толстым вылезала, будто из прикрытого глаза, жирная красная слеза. Кто был тот пузатый знакомый человек, что наклонялся сверху, обдавая запахом пота сквозь чистую раскаленного белого цвета рубаху? Он требовал немедленно выбросить, отдать ему стекло, а юный Крылов, весь измазанный в крови, будто в шоколаде, упрямо держал находку за спиной и отступал в горячую, как бы различая лиственную тень. Он с невыразимой ясностью чувствовал тогда: синий осколок заключает то, чего почти не бывает в окружающем простом веществе – прозрачность, особую глубокую стихию, подобную стихиям водной и небесной. Собственно, с этого эпизода Крылов и помнил себя, осознавал себя как единую человеческую непрерывность. Должно быть, тяга к прозрачному, к тайне самоцвета, впоследствии вписавшая Крылова в коренную рифейскую ментальность, изначально была порождением сухого и плотного азиатского мира, где вода ценилась особо, где все земное под раскаленным небом делилось на то, из чего, казалось, можно было натирать красители и неокрашенную глухоту. Прозрачность воспринималась юным Крыловым как высшее, просветленное состояние вещества. Прозрачное было волшебством. Все простые предметы принадлежали к обыкновенному, этому миру. Как бы ни были они хитро устроены и крепко запаяны, можно было вскрыть и посмотреть, что у них внутри. Прозрачное относилось к миру иного порядка. Вскрыть его, попасть внутрь было невозможно. Однажды юный Крылов попробовал добыть из тетушкиной вазы ее стеклянный оранжевый сок, заключавшийся в толстеньких стенках и бывший намного лучше наливаемых в вазу бесцветной воды. Днем на балконе, на предусмотрительно расстеленной газете, юный Крылов ударил вазу молотком, отчего пустота ее взорвалась, будто граната из фильма про войну. Однако осколки, какие не улетели в фыркнувшую чинару и под старые тазы, были так же замкнуты в себе, как и целая вещь. Выбрав самый лучший, долный, с наибольшей густотой цвета, юный Крылов продолжал его мозжить на лохмотьях засеребрившейся и зашершавившей газеты, пока не получился абсолютно белый жесткий порошок. Цветной в порошке была только его, Крылова, нечаянная кровь, похожая на разжеванный изюм. Прозрачности, ради которой затевался опыт, в порошке не осталось никак.
Эксперимент с получением порошка произвел на Крылова гораздо большее впечатление, чем последовавшая за этим отцовская эпоха. Он усвоил, что прозрачное недоступно и, как все драгоценное, связано с кровью. То, что он раскопал про камни в душной бумажной ветоши детской библиотеки, а Крылов почти не помнил себя не умеющим читать, подтверждало находки его интуиции. Великий Могол, Эксельсиор, Флорентиец, Шах. Имена мировых алмазов звучали для него такой же музыкой, какой для романтиков иного склада звучат названия мировых столиц. Знаменитые камни были героями приключений наравне с Д'Артаньяном, Капитаном Немо и Кожаным Чулком. Между тем, у матери и тетушки также имелись драгоценности. Крупные серьги на тонких золотых крючках, с бледно-голубыми камнями, в которых заключалось больше узоров, чем в картонном глухом калейдоскопе. 4 кольца, одно помятое с делом пустой почерневшей глазницы, зато в других покошачьи жмурились дивные прозрачности. Юный Крылов был также уверен в высокой стоимости этих вещей, как и в том, что картина художника Шишкина «Утро в сосновом лесу» висит у соседей Пермяковых в зале над их ухабистым диваном, твердая ветхость которого с силой воскресала в памяти, когда несколькими годами позже юный Крылов тайком исследовал музейные чучела оленей лапы. После, начитавшись, Крылов узнал, что картина на самом деле хранится в Третьяковской галерее. В реальность Третьяковки верилось плохо, соответственно, исчезала из реальности и сама картина Шишкина. Мир предстал перед юным Крыловым чередой копий без оригинала. Но даже и после разочарования в репродукции вера в драгоценности, хранимые в потертой крапивным бархатом обтянутой шкатулке, осталась цела. Юный Крылов понимал из разговоров взрослых, что все они зарабатывают мало. Почему-то меньше всех зарабатывала тетушка, считавшаяся красавицей. Она имела обыкновение сильно выпятить ребра и, натянув на шее тонкие жилки, обхватывать себя руками за талию, так что пальцы почти встречались с измятом шелке сорочки. Волосы ее, гладко обливавшие спину до самого пояса, поднимались за расческой и стояли в воздухе, будто слоистый дым отцовских папирос. Она же первая и потеряла работу. Однажды пришла домой совершенно не своей походкой и на все расспросы отворачивалась к стене. Старый холодильник и Рязань, похожий на машину Запорожец без колес, который мама с тетушкой все мечтали выбросить на помойку, торжествующе хохотал. Однако юному Крылову представлялось, что этот холодильник, и не новые, местами похожие на крашеную вату красные ковры, и отсутствие своей машины, на что сердился по субботам за приспущенной газетой неворующий отец. Все это понарошку, потому что в семье на самом деле хранятся сокровища. Юного Крылова не оставляла уверенность, что все прозрачное стоит бешеные деньги. А уж камни в золотых украшениях никакие не выкупятся. По существу он видел в них предметы магические. Само присутствие этих каменьев возводило мать и тетушку из обыкновенных тружений с плохо пахнувшими кухонными руками в ранг титулованных дам. Некоторое счастливое время юный Крылов прожил в уверенности, что если вдруг стрясется беда, то камни, проданные каким-нибудь сказочным купцам в пышных, как белые розы, тюрбанах, выручат и спасут. Не выручили.